Капуста – королева огорода, что укрепляет связки витамином С, как корни держат дерево. Нашинкуйте тонко, посыпьте укропом, хрустящая, сочная, с курицей или рыбой она поет. Каждый день, и локти перестанут скрипеть. А чудо! Смочите капустный лист в горячей воде, обмотайте колено, сок впитается, а отек уйдет за ночь. Или выжмите сок из капусты, смешайте с медом, растирайте пальцы, и они оживут для шитья. Тушите капусту с лавровым листом, ароматное блюдо, что внутри питает плечи. Обед – капуста с курицей, ужин – с рыбой. Зимой – квашеная, с хрустом и пользой.